Ой, года мои годочки, словно в поле василечки, улетели не поймать и себя уж не узнать. Somebody wanna you know Что ли, сделал мне массаж? Нанести бы я, как его зовут-то? Макияж. Заплести бы русые косы и готов бы 300 сбросить. Ой, бабочки, чем-то пахнет русским духом, что ли? А нет, показалось. Так, что-то я отвлеклась. Надо проверить, что я сделала к празднику. Знаешь, так. Приглашение разослала. Или не разослала? А нет, разослала. Мухомор тоже засушила. А зелье вроде приготовила. А вот в доме я немножко не убралась. Так только один клубочек паутинки смотала. У меня метла сломалась, зараза. Ребята, кажется, Баба Яга нас не замечает. Давайте громко с ней поздороваемся. Я не поняла сейчас, кто со мной здоровается-то? А, это гость. Ну, здрасте, гость. Пришли, что ли, бабушки, наконец? Спасибо тебе, Бабушка Яга, за приглашение. Мы с ребятами, как только его получили, сразу решили, на новоселье точно придем. Ой, какие вы молодцы, ребятки. Пришли к бабушке на новоселье. Вот. А я что-то подарка у вас не вижу. Вы что, без подарка ко мне на новоселье пришли? Без подарка на новоселье нельзя приходить. Конечно, Бабушка Яга, как мы могли про подарок забыть? Что это? Ты посмотри, какую мы метлу тебе новую принесли. Твоя же сломалась. Дай-ка сюда. Ой, какая хорошая. Ой, ребята, молодцы, малые молодцы. Бабушки сейчас пришли, мне метелку принесли. А, фирма я 1916 года. Какая красота. Ну, я думаю, за это можно с вами в игру поиграть, да? Мою любимую. В темном лесе есть избушка. За мной наперед. В той избушке есть старушка. Бабушка Яга живет. Но с крючком глаза большие, словно искорки горят. Уши ставят, глухие. О, подслушать все хотят. Подойдем мы к той избушке. Постучимся мы, старушки. Выходи поскорей. Не догонишь ты детей. Вы не бойтесь, я добрая сегодня. Ребята, посмотрите, какой дом у меня красивый. Самого сделали. Это же раньше у меня, знаешь, какой дом-то? Старший, страшный, старый, наискосок. А сейчас, ну прям фазенда. Красота! И мне по секрету я вам скажу, мне интернет провели. Я же в этом доме теперь и зиму прозимовать могу, гостей встретить могу. А с интернетом не соскучишься, мне теперь ни один паук не страшен. Ладно, мне пора. Спасибо, что не забыли старушку-то. Прощевайте-ка. До свидания.